Это была первая такая закрытая мини-вечеринка, называется проект Fashion Cafe. Раз в месяц, в какую-то выбранную пятницу, в магазине Fashion будет проходить приятное мероприятие для девочек, где можно померить новые модели, получить мейкап бесплатно, замечательную фотосессию, ролики. Елизавета Москаленко участвовала в конкурсе проект бизнес-планов. И конкурс проводила Агентство экономического развития страны. Бизнес-план был нацелен на развитие производства женской одежды, пошив. Я думаю, что рамок там, наверное, нет, судя по тому, что это Ярослава, там границ нет. Но этот проект, дал новую ступеньку, новой жизни для творчества девушки. Ну, конечно, сегодня очень приятно, что присутствуют представители агенции. Девочки, мы без творчества представлю и, конечно же, предоставлю вам слово. Итак, глава агенции экономического развития. Давайте к нам. Я хочу, Ярославочка, от всей души, от всей нашей команды поздравить тебя с замечательным днем, с большим стартом. Это как большое плавание этому кораблику. И я думаю, что этот кораблик станет действительно как пример для всех предпринимателей, начинающих, или же те, которые хотят иметь свою заветную мечту, что действительно мечты сбываются. И твоя мечта, которую ты носила, я, сколько помню агентство, у Ярославы всегда была мечта открыть собственное дело, именно швейное производство, так как Ярослава занималась одеждой и была предпринимателем долгие годы, но наконец-то ее мечта свершилась. И тот проект, тот бизнес-план, который она подала, он действительно был лучшим из всех тех, которые нам подавали. Это было у нас 8 бизнес-планов. И насколько эта девочка, имея такую прекрасную мечту, такие прекрасные планы, одеть, подарить красоту девочкам, женщинам, девушкам, в общем, всем, женам, присутствующих мужчин. И действительно, сегодня, Ярославочка, я хочу сказать, что я тоже в твоей коллекции, да? И мы будем наблюдать с каждым днем все больше и больше, все лучше и лучше дизайнерские вещи. Ярослава, большое, огромное тебе спасибо, что ты не сдалась. Были моменты, когда было очень-очень тяжело, и мы будем тебя сопровождать и дальше, потому что ты наш маленький ребенок, который сначала вынашивает, сначала как-то нянчит, потом дает путевку жизнь, и вот сегодня ты уже стала на ножке, стартуешь, но мы будем наблюдать, сопровождать еще
огромный тебе привет от тех спонсоров, которые то же самое вложили деньги, что сюда это наш бизнес. И бизнес большой, это Дитек, было 60 тысяч гривен. И бизнес от города Павлограда, они сами потом тебя поздравят, когда будет у нас презентация твоих моделей. И также был взнос маленький нашего агентства. Но самое главное, что мы действительно вместе. И сегодня всех-всех мы поздравляем. Спасибо. Не успели включиться в процесс, они просто наблюдали. И там были парочка кадров, так что это была такая оценочная комиссия. Ира, скажите, пожалуйста, а вы первый раз были на таком подобном мероприятии? Да, в Днепропетровске я была в М-классе на презентации коллекции, а вот Ярослава уже подходит к тому уровню, что уже подобные мероприятия проводятся даже в Павлограде. То есть уже благодаря вот этим мы приближаемся немножко к уровню. Да? Удивительно, но иногда бывают замечательные стечения обстоятельств. Дело в том, что мы начинали первый снимать ролик, и с нами работает сотрудничает замечательная девушка Ярослава, наш оператор. И заметьте, Ярослава и Ярослава, для меня Слава, это уже сегодня. Все согласятся, что это действительно ее. Я не поняла, что день рождения? Да. Барабанная дробь. Давай, посмотрите, секунду. Вот пакетики фирменные с логотипом фэшн, они тоже в таком стиле. Я надеюсь, что все будущие мои клиенты, я планирую свой магазин в закрытой форме, в клубной форме. И чтобы каждый получал свой любимый наряд, который действительно ему подходит, так как это платье было на Тане, оно действительно ее. Это та вещь, вот как вторая кожа. И я хочу, чтобы все мои будущие клиенты чувствовали себя в моих вещах, как в своей второй коже, и получали вот в таком формате. Поэтому клубная система магазина – это самый лучший вариант, когда не просто клиент, а еще и близкий друг. Когда я знаю каждого предпочтения, модели, характер, ведь одежда – это же характер. Посмотрите на нас, и все прекрасно понимают, что так как мы одеты, так мы себя и чувствуем. Иногда бывает, так не хочется, утром встаешь, руки опустились, так не хочется никуда собираться. Потом посмотрела и думаешь, а нет, я не доставлю врагам такого удовольствия. Одеваешься, собираешься, красишься и блистаешь. Я поняла. Лучшие друзья девушек это бриллианты, да? Нет, это не лучшие друзья. Бриллианты это мы с вами. Я, наверное, маленькая точечка у основания вот этого бриллианта, всего лишь его уголочек. Но рядом с вами я один большой бриллиант, потому что каждый из вас, который сейчас здесь находится, это одна из моих граней. Потому что не бывает друзей, которым ты не прикипел душой. Каждая из вас, девочки, женщины, мальчики, присутствующие здесь, это грани одного большого бриллианта. Ведь без одной стороны, без одной грани, это уже не бриллиант, правда? И каждая грань сияет по-своему. Вы все разные, вы все особенные. Я вас всех люблю. Мы с вами бриллианты, и мы должны блистать. Аня, мы тебя ждем. Как раз пацанки сегодня закончили. Была пацанка, стала девочка. Женственно очень. Я думаю, все согласны, что это действительно подарок для Татьяны. Это на приметке. Нет, плакать я сейчас не буду, конечно. Но просто как замечательно, когда сбываются мечты. В моем случае платье, в твоем случае вот этот проект, пусть он обязательно сбудется, исполнится. Потому что я уверена, что чем лучше будет у тебя получаться, тем лучше будет всем нам. Не эгоист.
За то, что у тебя все получилось. С праздничком, с началом этого года. Всех ждем в январе на большом показе. Будьте с нами. С наступающим Новым годом и